Ожидаемая продолжительность жизни в Якутии в 2020 году составила 71 год, что выше значения инновационного сценария на 6,3%. Среднегодовая численность занятых в экономике за 2020 год оценочно составит более 493 тысяч человек. По уровню зарегистрированной безработицы достигнут инерционный сценарий в 1,7%. В 2020 году на рост показателя повлияли кризисные явления, пандемия, а также усиленные антикризисные меры поддержки безработных граждан. Это увеличение размера пособия по безработице и упрощение процедуры регистрации в качестве безработного. Численность населения Якутии на 1 января 2021 года составила 977 тысяч человек. Она возросла за счет естественного и миграционного приростов. В сравнении с 2005 годом среднегодовая численность населения в 2020 году увеличилась на 2,4%. Наблюдается естественный прирост населения за счет превышения рождаемости над смертностью. Объем экспорта продукции и услуг якутских компаний намерены увеличить до 70% к 2030 году. Спектр продукции якутских предпринимателей и рынки сбыта будут расширены, об этом заявил вице-премьер региона Сергей Местников. По его словам, одной из важнейших задач стратегии социально-экономического развития республики до 2032 года является переход от сырьевой экономики к несырьевой. Это направление обеспечит стабильное развитие Якутии, поэтому власти региона ведут системную работу по поддержке предпринимателей несырьевого сектора. В Якутии появился первый самозанятый резидент дистанционного бизнес-инкубатора. Всего в республике на данный момент насчитывается 64 дистанционных резидента, из них 42 находятся в Якутске и Нерюнгри. Остальные – резиденты муниципальных бизнес-инкубаторов. Дистанционным резидентом бизнес-инкубатора может стать любой начинающий предприниматель. Конкурс для поиска новых резидентов проводится с 2015 года. Условия для таких резидентов предоставляются те же, как и у обычных, кроме предоставления помещения в здании бизнес-инкубатора. Так закрепляется персональный менеджер по сопровождению проекта, обеспечиваются бесплатные консультации юриста, маркетолога и образовательные мероприятия. Дистанционные резиденты могут пользоваться услугами переговорной комнаты, коворкинга в здании бизнес-инкубаторов. Также предлагается продвижение проектов на информационных площадках и соцсетях на бесплатной основе. Новую газофракционную установку планируют ввести в эксплуатацию на Якутском газоперерабатывающем заводе в 2021 году. Объект позволит производить дополнительную осушку магистрального газа и увеличить выработки сжиженного углеводородного газа до 16 тысяч тонн в год. Об этом на заседании о вопросах газификации Якутии с главой региона Айсеном Николаевым сообщил гендиректор Сахатранснефтегаз Алексей Колодезников. Он также добавил, что в строй ведут новую головную газораспределительную станцию Якутска производительностью 240 тысяч кубометров в час взамен устаревшей. Продолжение темы: на магистральном газопроводе Кысыл-Сыр мостах Берге-Якутск в этом году произведут замену и реконструкцию участков общей протяженностью 15 километров. Кроме того, предусмотрена замена и реконструкция газораспределительных сетей. Также в 2021 году введут в эксплуатацию 40 километров второй резервной нитки магистрального газопровода Кысыл-Сыр Вилюйск-Верхневилюйск. Для обеспечения безопасной эксплуатации подводного перехода магистрального газопровода через реку Лену проводят берегоукрепительные мероприятия. Вдобавок произведут реконструкцию и ремонт 16 газораспределительных станций и 13 газорегуляторных пунктов. Алмаз-Эргиен-банк попал в список российских кредитных организаций в качестве уполномоченных банков для участия в программе льготного кредитования для малого и среднего бизнеса ФОД 3.0. Заемщиками по новой программе могут быть юридические лица и индивидуальные предприниматели, получившие ранее кредиты по программе ФОД 2.0, в рамках которой они должны до 1 марта сохранять численность работников. Кроме того, они должны функционировать в наименее восстановившихся отраслях российской экономики, к которым относятся в том числе деятельность в сфере общественного питания, культуры, спорта и развлечений, организации мероприятий, а также туристический бизнес. Компания «Селигдар» направит более 28 миллионов 300 тысяч рублей собственных средств на восстановление лесов в Нерюнгринском районе. В контракт, заключенный с профильной компанией «Растимлес», входит весь комплекс мероприятий, связанных с лесовосстановлением в течение 2021 года.
Подрядчик берет на себя проведение проектно-изыскательских, инженерно-технических работ, подготовку лесных участков к посадке, покупку посадочного материала, аренду техники и оплату горюче-смазочных материалов и дальнейшую высадку саженцев в открытый грунт. Отметим, что посадки будут произведены на территории Хатыминского участкового лесничества на общей площади почти в 102 гектара. Это были новости экономики на Якутия-24. Выпуск подготовила Нюргуяна Иванова.